Принтер. Это устройство довольно-таки современное. Начали они появляться еще в 20 веке, а точнее с 1970 года, когда был изобретен первый принтер, печатающий методом спекания порошка. Обычный порошок пластиковый. И я, конечно, об этом буду рассказывать на научном обществе. Так все это вообще происходило. А, здесь уже несколько другая технология. Технология послойного нанесения пластика. А, то есть а, есть некоторый слой, а, который наносится а, вот этой печатающей головкой на стол, который подогревается. Толщина слоя может варьироваться там, от 0,15 до 0,35 мм. То есть это порядка а, 200-300 мм в среднем. Конечно, точность печати довольно-таки поразительная. Сейчас, наверное, уже продемонстрирую вживую, как все это работает, как все это печатается. А давно у вас 3D, 3D принтер в школе? Полгода. Вот уже. В декабре. В декабре. Ну, практически. О, простите. С декабря месяца. Да. Ну, около года. Я скажу так. И за год что вы уже освоили? Что можете на нем печатать? Мы можем печатать, например,